Добрый день, с вами Александр, компания Евроремонт 161. Мы завершили ремонт в двухкомнатной квартире в жилом комплексе Красный Аксай. Я хотел бы вам показать, что у нас получилось. Двухкомнатная квартира общей площадью около 60 квадратных метров. Здесь мы выполнили все работы. Здесь мы присоединили к жилым помещениям два балкона, утеплили их, облицевали гипсокартоном, стены, потолок. Потолки сделали под гладкую покраску. Вдоль окон предусмотрели шторные ниши. На полу здесь мы сделали водяной теплый пол, залили стяжкой и положили напольное покрытие ламинат. На стенах у нас обои, потолок основной натяжной в комнате. Проклеен потолочный плинтус. В комнате также сделана шторная ниша для скрытого карниза. Оконные откосы в данной квартире мы сделали из специального пластика с обналичкой. Это прихожая. Прихожая, на полу керамогранит. Здесь от застройщика тоже был сделан теплый пол. И керамогранит у нас лежит единым пространством от входной двери до кухни и балкона, который присоединен к кухне. Также этот балкон утеплен. Потолок у нас гипсокартон со шторной нишей. На стенах обои. Здесь мы добавили два контура теплого пола, установили насос и коллектор. Изначально от застройщика два контура было сделано. Мы добавили еще два. Это кухня. Здесь сделали короб, также со скрытым вентканалом. Освещение в коробе, основной потолок натяжной. Это спальня. Здесь потолок натяжной, потолочный плинтус. Вдоль окна традиционная шторная ниша. Оконные откосы сделали пластиком. Но этот вариант более долговечный, нежели заклеивать их обоями или делать под покраску. В принципе, эта система пластиковых откосов, она совершенно не портит внешний вид окна. И окно смотрится очень эстетично. Также в спальне мы сделали нишу для встроенного шкафа. И в этой квартире еще два санузла. Один санузел у нас душевая. Мы выложили поддон, облицевали его плиткой, установили трап. И здесь установлено стеклянное ограждение. Также здесь планируется умывальник и стиральная машина под общей столешницей. И второй санузел — это туалет. Здесь умывальник, гигиенический душ и подвесной унитаз с инсталляцией. На вводе мы установили самопромывной фильтр на холодную воду. Здесь сделали два короба, и у нас получилось такое место для встроенного шкафа. Вот такой ремонт у нас получился. Если вам понравилось, обращайтесь. Компания Евроремонт 161. Телефон 2985 984. Спасибо за внимание. До свидания.